за моими плечами сейчас уже условно первый год. И я понимаю, для того, чтобы город развивался, нужна работа каждый день, каждый час на протяжении десятков и сотен лет. Сколько живет город, столько он должен совершенствоваться, становиться лучше, ну и, конечно, развиваться. Хотели пожелать нашему городу и жителям Владивостока? Жителям Владивостока любить город, больше ничего не нужно. Потому что, когда ты город любишь, ты и внимательно к нему относишься в моменте, и никогда там не вытянешь или не оставишь мусор на улице, а точно донесешь его до урны. Пусть это маленькая тактическая вещь, но поверьте, это важно. Ты расскажешь ребенку о том, что это вот такой, не знаю, счастливый там подросток, сам город я имею в виду, который тоже нужно любить. Любить — это многое. Это не рисовать граффити на его фасадах. Это свое будущее разделять с этим городом. Наш Владивосток – это восточные ворота нашей великой Родины. Поэтому всем горожанам здоровья, терпения, благополучия и процветания. И я хочу, чтобы его начинали ценить так же. Ну и, конечно же, успехов, развития, хотя он так офигенно развивается. Короче, всего самого хорошего этому городу. Очень его люблю. И меня каждый раз радует Владивосток. Всегда есть где посидеть, где весело провести время. Здесь живут довольно-таки милые и приветливые люди. Я очень рада здесь побывать. Это город у моря, и вообще я тут родилась. Живу всю жизнь, буду учиться тут. Вот, поэтому любимый город. Пожелать я могу процветания нашему городу. И чтобы больше людей сюда приезжало и влюблялось в него также. Здесь родилась, живу. Люблю этот город, он мой. Да. Всего вам доброго, хорошего праздника и настроения замечательного.